каждого мелодия своя. Во мне моя поет неповторимо. Но разве не рождается незримо в ней внутренняя музыка твоя? Ведь где-то в подсознании своем из тех же нот, созвучия слагая, мы строим песню, не предполагая, что общую симфонию поем. И принеся души своей аккорд, я верю, что тональность не нарушу, что кто-нибудь, мою услышав душу, добавит и свою в незримый хор. И, поделившись музыкой своей в открытом откровенном разговоре, нас станет больше в этом общем хоре. Мы будем ближе, чище и сильнее. Я хочу быть нежной скрипкой, тонким голосом играя, пробуждать в глазах улыбку, петь от музыки сгорая. Хорошо быть контрабасом, петь глубоким, добрым басом, свысока на все глядеть, быть спокойным, как медведь. Барабаном, если станешь, битым будешь, но в почете строй идет и шаг чеканит за тобой в конечном счете. Я хочу гитарой быть, что по аккордам звуков лица, чтобы с музыкою слиться, красотой над миром плыть. Я трубою быть желаю, за трубою рвутся в бой. Я побудку проиграю, увлеку вас за собой. Я хочу собою быть, на вопрос ответить, кто ты, чтоб не взять фальшивой ноты, чтобы знать, как завтра жить. Я хочу собою быть, чтобы петь, как мне поется, чтобы жить, как мне живется. Я хочу собою быть, чтобы с вами честно жить, чтобы жить, а не играть. Я хочу собою быть, я хочу собою стать. Спасибо большое.